Spoštovane gospe in gospodje, spoštovani minister za zunanje zadeve Republike Slovenije, gospod Karel Veljavec, spoštovana rektorja, profesor dr. Dragan Marušič in akademik Viktor Sadovniči, spoštovani veleposlanik Ruske federacije v Republiki Sloveniji, dr. Doku Zagajev, spoštovani župan mestne občine Koper, gospod Boris Popovič, spoštovani župan Istrske županije, gospod Walter Flego, spoštovani prorektori obeh univerz, cenjeni visoki gostje, pozdravljeni na današnji slovesnosti. Уважаемые дамы и господа, уважаемый министр иностранных дел Республики Словении, господин Карл Рявец, уважаемые ректоры, профессор доктор Драган Марушич и академик Виктор Антонович Садовичи, уважаемый посол Российской Федерации в Республике Словении, господин Доку Завгаев, уважаемый мэр города Копер, господин Борис Попович, уважаемый мэр округа Истерска Жупания, господин Вальтер Флего, уважаемые проректоры обоих университетов, уважаемые почетные гости, позвольте поприветствовать вас на сегодняшнем торжественном мероприятии. Carissimi ospiti, signore e signori, spettabile ministro per gli affari esteri della Repubblica di Slovenia, signor Karl Rjavec, spettabili rettori, professor Dragan Marušič, accademico Viktor Sadovniči, spettabile ambasciatore della Federazione Russa nella Repubblica di Slovenia, signor Doku Zavgaev, spettabile sindaco del comune città di Capodistria, signor Boris Popovic, gentile sindaco dei comuni di Istria, signor Walter Flego, spettabili prorettori di ambedue le università, a voi tutti buonasera. O znanosti e l'izobraževanju ni meja. Tudi projekt, ki danes povezuje na tem slovesnem dogodku razvoj skupnega izobraževanja med Moskovsko državno univerzo Lomonosova in univerzo na Primorskem, že od prvih trenutkov poraja številne izzive. Obema univerzama so skupne iste akademske vrednote. Temelj njunega sodelovanja je vizija, ki se že dlje, je dolgoročna, strateška, pomeni sodelovanje med našima državama. Pomeni prepoznavanje vloge ruskega gospodarstva v globalnem svetu ter članstvo Slovenije v Evropski uniji in ekonomski in gospodarski uniji. Ustanovitev skupnega centra podružnice Moskovske državne univerze Lomonosova v Kopru, ki ga danes slavnostno obeležujemo, bo zato nedvomno prispevala k boljšemu in zagotovo tudi bolj učinkovitemu sodelovanju med državama. В науке и образовании не существует границ. Даже проект, то есть развитие совместного образования между Московским государственным университетом имени Ломоносова и университетом Приморска, который соединяет на сегодня на этом торжественном мероприятии, уже с самого начала вызывает многочисленные трудности. Оба университета имеют общие академические ценности. Основой их сотрудничества является долгосрочное и стратегическое видение будущего, то есть сотрудничество между нашими двумя странами. Это сотрудничество представляет собой признание российской экономики в условиях глобального мира и членства Словении в Европейском Союзе и Экономическом Союзе. Сегодня торжественно отмечаем создание совместного центра филиала Московского государственного университета имени Ломоносова в Копере, который будет несомненно способствовать лучшему и более эффективному сотрудничеству между странами. Nella scienza e nella cultura non ci sono confini e anche il progetto che oggi ci unisce è così. Trovare un collegamento tra l'Università Statale di Mosca, Lomonosova, e l'Università sul Litorale. I principi accademici sono gli stessi, anche la visione strategica è simile, in quanto si cerca di trovare una collaborazione tra due nazioni diverse. E al contempo si desidera riconoscere il ruolo dell'economia russa a livello mondiale e il posto della Slovenia all'interno della comunità europea. Per questo motivo si è voluto creare una filiale dell'Università Statale di Mosca, Lomonosova, a Capodistria, un evento epico che oggi sigilleremo ufficialmente. Vsaka zgodba pa ima svoj začetek. Ta se je začela pisati leta 2014, ko sta dve fakulteti, Moskovska šola ekonomike in fakulteta za management iz Kopra, obe ambiciozno usmerjeni mednarodni prostor, zastavili inovativni projekt sodelovanja. Ne le na osko akademskem področju. Velik poudarek teh vizij je že takrat pomenil širjenje rezultatov akademskega dela na področje uspešnega in poglobljenega gospodarskega sodelovanja.
Več mejnikov je zaznamovalo to pot, a najpomembnejši je nedvomno podpis sporazuma o sodelovanju Univerze na Primorskem in Moskovske državne univerze Lomonosova. Rektorja sta ga podpisala 10. novembra 2016 in tako se je začrtala pot. Pot za vzpostavitev skupnega izobraževalno-raziskovalnega središča Moskovske državne univerze Lomonosova v Kopru. V Moskvi je nato sledil še podpis memoranduma med vlado Republike Slovenije in Moskovsko državno univerzo Lomonosova o ustanovitvi podružnice Lomonosova v Kopru v partnerstvu z univerzo na Primorske. Každa je istorija imeti svojo načalo. Эта история началась в 2014 году, когда два факультета, Московская школа экономики и факультет менеджмента в Копере, амбициозно сосредоточены на международное пространство, заложили основу для инновационного проекта по сотрудничеству, но не только в русской академической сфере. Большое значение этих связей уже сначала означало распространение результатов академической работы в области эффективного и улучшенного экономического сотрудничества. Наш путь отмечен несколькими важными событиями, но самым главным, безусловно, является подписание соглашения о сотрудничестве Университета Приморска и Московского государственного университета имени Ломоносова. Соглашение было подписано 10 ноября 2016 года ректорами университетов. И таким образом начался наш путь к созданию совместного образовательно-исследовательского центра Московского государственного университета имени Ломоносова в Копере. Соглашение последовало еще подписание в Москве меморандума между правительством Республики Словении и Московским государственным университетом имени Ломоносова о создании филиала Ломоносова в Копере в сотрудничестве с университетом Приморска. Ogni storia ha il suo inizio e questa è iniziata nel 2014, quando le due ambiziose facoltà hanno pensato a questo innovativo progetto di collaborazione, non solo dal punto di vista accademico, anche dal punto di vista economico. Molti sono stati gli ostacoli e tanti traguardi raggiunti, ma il più importante è di certo la firma dell'accordo di collaborazione tra le due università. I due rettori lo hanno sigillato il 10 novembre del 2016 e così tutto ha avuto inizio. Così è nata la filiale di Capodistria, che segna l'inizio di una lunga collaborazione. A Mosca poi è avvenuta la firma del memorandum tra la Repubblica di Slovenia e l'Università Statale di Mosca, che sin dall'inizio hanno supportato questo progetto. Sodelovanje med institucijama sta od samega začetka podpirali obe vladi. Že prvo srečanje je potekalo pod pokroviteljstvom ministra za zunanje zadeve gospoda Karla Erjavca, ki je tudi pokrovitelj slavnostnega podpisa o sodelovanju med institucijama in obenem tudi podpisnik memoranduma. Zadnji v nizu pomembnih korakov, ki je pripeljal do otvoritve, pa je bil sklep vlade Republike Slovenije. Ta je 14. septembra 2007 podala soglasje k formalni ustanovitvi podružnice. Danes smo tu in bomo priča slavnostnemu podpisu statuta podružnice Moskovske državne univerze Lomonosova v Kopru. Moskovska državna univerza Lomonosova je najelitnejša ruska univerza in že ima nekaj podružnic v državah izven meja Rusije. Njena podružnica v Kopru bo postavljena na skrajni zahod slovanskega sveta. Geostrateška pozicija Kopra omogoča, da ta pomembni projekt skupnega izobraževanja ne le izboljša in poveča sodelovanje med državama, pač pa prispeva k večji prepoznavnosti obeh ustanov, tako v Rusiji kot v Evropi. Koper pa postavi na zemljevid evropskih izobraževalnih in gospodarskih središč. Правительства обеих стран уже с самого начала оказывали поддержку сотрудничеству упомянутых учреждений. Первая встреча проводилась под покровительством министра иностранных дел господина Карла Эрявца, который был также покровителем торжественного подписания сотрудничества упомянутых учреждений, а также подписавшимся меморандум. Последним в ряде важных шагов, которые привели к открытию, было решение правительства Республики Словения. 14 сентября 2017 года правительство приняло решение о формальном создании филиала. Сегодня мы здесь, и мы будем свидетелями торжественного подписания статута филиала Московского государственного университета имени Ломоносова в Копере.
Московский государственный университет имени Ломоносова является самым элитным российским университетом и имеет несколько филиалов в странах за пределами границ России. Его филиал в Копеле будет расположен на крайнем западе славянского мира. Геостратегическое положение города Копер позволяет этому важному совместному проекту не только улучшать и расширять сотрудничество между двумя странами, но и способствовать большей заметности обоих учреждений, как в России, так и в Европе. А город Копер будет присутствовать на карте европейских образовательных и экономических центров. Già il primo incontro tra le università è avvenuto con il patrocinio del nostro ministro per gli affari esteri, signor Karel Rjavec, che oggi andrà a firmare il memorandum. Il 14 settembre di quest'anno invece la Repubblica di Slovenia ha ufficialmente dato il via alla creazione della filiale di Capodistria. L'università Lomonosova è la più antica in Russia e ha già alcune filiali nel mondo. La posizione geostrategica della nostra città permetterà a questo progetto una maggiore collaborazione tra università e nazioni e sarà garanzia di successo. Inoltre contribuirà a una maggiore riconoscibilità di ambedue le università sia in Russia sia in Europa. Год назад я вас
vjestvoval frazo je dobro požalovat u sami zapadni slovanski univerzitet, Univerzitet Primorska. Pred letom dni sem vas pozdravil z besedami dobrodošli na najzahodnejši slovanski univerzi. Sevodnja ja dobavljaju dobro požalovat u Koper, Gorod, gdje je nahodcija sami zapadni filial Univerziteta Lomonosova. Danes pa dodajem, dobrodošli v Kopru, mesto najzahodnejše podružnice od Moskovske državne univerze Lomonosova. Bom vbral stavek po stavek, nekako bomo skupaj se prebila skozi to, o moj govor. Ja budu čitati, to je govoriti predlaženje, što pa mogli s vami. Za tako posebno priložnost sem si pač nekaj napisal, zdi se mi, da se to zgodi enkrat. По этому торжественному случаю я сегодня подготовила свою краткую речь, потому что сегодня особенный день, и я хочу представить вам всего спасибо. Для жуления это можно предоставлено поведено от вас крайне погляда. Если говорить простым языком, то на жизнь можно смотреть с двух сторон. По первым я сценарий жуления, просто наша свободная избира. С одной стороны, сценарий жизни – это наш простой выбор. Človek ima moč, da je v kateremkoli trenutku tako snovalec kot priča svojega življenja, svoje prihodnosti. Človeku dana sila za to, da bi on mogel v boju vreme biti režiserom in svedeteljem svojega budućega. Po drugem skrajnem pogledu si prihodnosti ne more se oblikovati neskrbnim in vestnim modeliranjem na podlagi izkušenj. S druge strani, človek ne more vplivati na svoje budućeje, daže v tom slučaju, jesli on bude четко и добросовестно моделировать свое будущее на основании своего опыта. Шеманка с припрошными и мощными желями. Но ни в коем случае только за счет своих сильных желаний и просьб. Живление привет заплетено, да не би было туди непредвидливо. Жизнь очень сложная штука, но не непредвиденная. Взад от этих двух поглядов не такой легитимен, как туди в реальности преискушен. Каждая из этих двух сторон является легитимной и в реальности выражаемая и даже испытана временем. Найфрей некая из математики, которая своей ригорозностью помогла код до знанственных исследков, без которых наша цивилизация не может быть. А сначала несколько слов о математике, которая своей точностью и своим очень строгим подходом обеспечивает всем путь к и научные исследования. Тут има особенное место, так именуемый, очень контроверзный аксиом избира. Здесь я хочу упомянуть очень интересную аксиому выбора. Аксиом of choice. Ки поинуставлено прави некако тако. А если очень просто сказать, то эта аксиома говорит о следующем. Че имамо пред сабо полюбно, штивило, лако туди нескончно, шкател, всякий у тех шкателей как шестер. Если у нас перед нами стоит большое количество коробок, даже энное количество коробок, и в каждой из этих коробок что-то лежит, какой-то предмет, потом мы можем в эти шкатели сечь кратко в один и тот же момент, и так, да из этих шкателей не придем в праздный срок. И таким образом, взяв любую из коробок, в любое время нам гарантируется успех, то есть награда на обеспечение. Али бы мы хочешь в этом другом оквиру, рецимо, да смо в нескончном простору наших жель, мыслей, упань. Если перенесемся мы немножко в другое измерение, беря, учитывая наши желания, наши стремления, наши хотения. Потом аксиом избире заготавля, да в всяком часовном тренутку, да си так изберемо полюбно заповедие тех жель, упань. Потом, с учетом аксиомы выбора, мы можем в любое время, в любую минуту выбрать то, что мы хотим, к чему мы стремимся. Заготавля нам то, да си легко сценарий, в котором се отвиял фильм нашего изживления, просто изберем. И тем самым мы сейчас можем говорить о том, что мы сами можем выбрать сценарий своей жизни, по которому наша жизнь будет также реализоваться и идти в будущее. Gre za zelo drzen postulat, aksiom, ki ga ne odobravajo vsi matematiki. Это очень дерзкий подход, не все математики с этим согласны.
Lahko ga pa razumemo, vsaj za današnji trenutek, tudi tako, da ljudje moramo sooblikovati ne samo svojo sedanjost, ampak tudi svojo prihodnost. Z učetom сегодняшнего божественного предприятия, эту теорию можно применить таким образом, что каждый из нас вправе и может формировать и влиять на свое будущее. Здесь прикрепили скрайность, скрайность, либо еще другая скрайность. Это была одна крайность, сейчас еще идем в другую сторону. Черный лабот – есть синтагма, метафора, которая изворно приходит с подручья финансов, зерна божественного посредничества. Черный лебедь. Это метафора, которая в первую очередь говорит о работе бирж. Означает тисто горско случайных догодков, которые со редки. А черный лебедь говорит о том, что иногда в жизни случаются очень редко, но очень знаковые события. Непредвидливые. Это непредусматриваемые. Пресенетио, всяко кратко се сгодио. Которые становятся сюрпризами, неожиданностью для всех нас. И имеют очень велико влияние на друга другая. Но с другой стороны, такие события очень сильно влияют на все события впоследствии. Пример, например, световный борзный злом из предпочку 30 лет. Хочу привести пример, это когда был дефолт свыше 30 лет тому назад. Именовали черный понедельник. Это был черный понедельник. 19 октября 1987. 19 октября 1987 года. А легко кай сторимо глядя тега черного года, заправ не велико. А можем ли что-либо сделать или повлиять именно на этого черного лебедя, который имел место? Мы сделать ничего не можем. Нич веч, код то, да се заведомо действа. Мы ничего другого не можем сделать, кроме того, как осознавать факт. Да легко из непригледной множицы белых работал. А что если взять огромнейшее количество массу белых лебедей? Случасно прикажет или какшен черный. Иногда может вылупиться черный лебедь. Ки резко не обстаемо. И по факту черный лебедь существует в природе. Зело разумливо это. Это очень понятно. Внутренне структурно равновесие всякого системы. Потому что любая система изнутри себя она имеет какое-то равновесие и балансирует, баланс. И с тем его стабильность. И тем образом обеспечивает свою стабильность. И в непрестанной конфронтации с внутренними притисками удары. И любая система, она также конфронтирует с наружными различными событиями, влияниями, которые могут повлиять на ту или иную структуру. Какие притиски греют через горную меру сприемливого? И если это давление, все-таки это капля, через которая перетекает, все то внутреннее равновесие зруши. Тогда внутреннее равновесие, оно подается разрушению. Зломить, зруши. Система се мора преобликовати. Система обязана переобликовать. Им по часу спеть, поискати свою стабильность. Свою деятельность, и опять каждая система ищет стабильность своей деятельности. Могоче мало чуден увод. Может быть, немного странное видение сегодняшнего мероприятия. Взял за нам 5 минут за то, да вам повем. Но я хотел использовать ваши 5 минут для того, чтобы вам сказать. Это наша сгодба, которую данес писуемо, которую будем данес формализировать с подписом. Что сегодняшняя история, сегодняшние события, которые будут формально закреплены подписями. Все, никак выше час. Гибела между аксиомами сфере. Что все время мы. И черный лабот. Что все время у нас присутствовал аксиом выбора и черный лебедь. Было долго запоредие мыслей, идей. Было очень много, большая длительная последовательность желаний, мыслей, идей. И как велико людей тут в дворане две. Люди долго запоредие. Многие из вас сегодня в зале. Чудных, пресенетливых, засуков. Это было той очередностью очень интересных, неожиданных поворотов в нашей жизни. Да, часто человек вырвал пушку кукурузу. Что иногда мне уже хотелось сказать, все, больше не буду этим заниматься, все бросаю. Да, сам весел, да я не смог. Но я очень сегодня рад, что все-таки мы не... А другие, которые са тут присутны, по себе по не, знаний министр. И спасибо также нашему министру иностранных дел, который сегодня присутствует среди нас. Но здесь бы себе рад, вернее, вспомнил всех тех, которые
помогали на этой поте, не помогали. Хочу вспомнить всех тех, кто нам помогал пройти этот сложный путь и обеспечил сегодняшнее мероприятие. Наверное, старый и новый декан факультета за менеджмент. В первую очередь это старый, бывший и новый декан факультета менеджмента. Господин Матиаш Новак. Это господин Матиаш Новак. За твою помощь, потому что за то, что ты новый декан. Спасибо большое за твою помощь и за то, что ты опять выбран на должность декана. Кое в начале лета 14 представил дерзно мысль на интернационализацию темы «Вензо Берни на Восток». Когда в начале 2014 года он нам не презентовал идею, чтобы наш университет посмотрел на восток, и все-таки мы стали провосточным университетом, я на него посмотрел немножко скептически. Такое. Ведно, признаться, ведно. Совершенно учил русский. Скратко, ведь мы с Махом мало скептичен. Действительно, я был скептиком. Зато, потом я благодарю, да, это прицену, зато, съм имел цикл всекодневних и других отвечных баналностей и студий к тему деловому месту, ки го правил. Я понял, что этот мой скептицизм немножко был завязан на ту рутинную работу, которая ежедневно присутствует в течение моего рабочего дня, и, наверное, все-таки я не сильно тогда посвящал свое время этой мысли. Потом бы я никак все зачем отвиять. На виде само по себе. Но потом все начало происходить с первой, вроде бы, на первый взгляд само по себе. Так с помощью великого людей. Но с другой стороны, по факту, помощь предоставляет большое количество людей. Я сегодня всех не могу перечислить. И по себе испоставить. И не могу сделать ударение точно, кто больше сделал. Наверное, на стороне наших русских приятелей, славянских братов. Значит, хочу в первую очередь поблагодарить наших братьев с российской стороны. Славянских братьев. Славянских братьев. Господа Александра Никипелова и Сергея Шахина. Господина Никипелова и господина Шахина благодарим. Первый выпуск мая 2014 скрбно послушала. Когда мы приехали к вам с первым визитом, тогда в мае месяце вы очень внимательно нас выслушали. И через некий час вы начали верить в изведливость проекта. И уже через очень скорое время вы начали сами верить, что этот проект реален. Надалюем захвала туди господу Владимиру Квинту, ки успоставил конкретен предавательский стик с факультетом и нашим университетом. Также благодарю господина Квинта, который действительно наладил отличное сотрудничество и работу с своими коллегами. И сведа своего коллега, господа Виктория Сагомничия. И хочу поблагодарить господина Виктора Антоновича Сагомничева. За которого су ми ведали уведати, да праву сагая не спреме. Мне в свое время сказали, что господин Садовничий не принимает любого в своем университете. По себе по не вечко один раз. И почти что никого более чем один раз. Кажется, дозно мыслить, да я тукай помогала скупна знанственная веда. Но разрешите мне все-таки, я думаю, что здесь нам сильно помогает наша общая наука, в которой мы работаем. Себом дерзнем захвалить еще свои отучители из молодых лет. И поэтому я хочу поговорить также свое решение, которое еще принял в молодые годы. Да свою значимую плод посвятим своей великой любезной математике. Что я свою научную деятельность и научную жизнь посвящу математике. Захвалим себом tudi še tistim na naši slovenski strani, ki so pomagali pri tem projektu. Vsem svojim kolegom in osebi Univerze na Primorskem. Всем своим коллегам и всем трудоустроенным работникам Университета Приморского.
Всех не можем тукай навести. К сожалению, не могу всех перечислить поименно. Бом по себе уменим своей воды кабинета Елену Чекич. Но отдельно хочу упомянуть Елену Чекич, которая руководит моей администрацией. И водил международной писарни Татьяна Микричева. Руководителя департамента международного сотрудничества, госпожу. За сопомоц вам. За всю помощь. Еще долго хвалежен. Господин Ксении Бенедетти из протокола Республики Словении. И госпожа Ксении Бенедетти, которая возглавляет протокол Республики Словении, особая благодарность. Я буду долго и вечно ей благодарен. Особенно веселье мне, да видим тукай, тути господа Анте Атончия Веваря. Мне очень приятно видеть среди вас господина Веваря. И был веста час. Который все это время... Мост между Словенией и Россией, часик урядный мост, так, часик понтонский. Наводил мосты между Словенией и Россией, иногда он был твердым бетонным мостом, иногда просто понтонным, по которому выходили слова. Всем захвала и буду господу Отнову Зорну. Господину Зорну отдельно благодарность. Государственникам в Республике Словении, которые се заведают и также всем бизнесменам Республики Словения, которые хорошо дают себе отчет в том, какой важности, сегодняшнего открытия. Только тистим, которые помогали до сей. Всем тем, которые помогали нам до сегодняшнего момента. А тистим, кипода, и также всем тем, которые будут нам помогать, начиная с завтрашнего дня. Хвалежны мы на Новезе на Приморской аватуде за финансовую помощь всем трем министерствам. Очень благодарю все три министерства, ведомства, которые нам оказывают финансовую поддержку и помощь. Хвалежны мы державному секретарю на Министерство за государство господин Олешину Контарутию. Спасибо. Всем по нашему званию министру Карлу Ялзову. И особая благодарность министру Москве. Зато, туди за то, когда проект решивал, как мне казалось, наиболее чисто по мягко и граду. Если мягко говоря, министр спасал этот проект даже в те моменты, когда уже казалось, что практически все безнадежно потеряно. Ну и законы с ним. Еще зло хвалежен Жупану место, в котором вы ставите подружница. Также хочу поблагодарить мэра города Копер, в котором на филиал будет работать. Господу Борису Поповичу за подпору к изваянию. Господу Борису Поповичу за всю поддержку, которая нам все время помогает. Спасибо за то, как я всякий раз посмотрел об многих эфирах малодушен. Особенно хочу поблагодарить именно его за то, что иногда у меня уже не было сил, я уже просто-напросто работал на выдохе. Я не знал, как будить из-за позволения, но я конкретно... меня, то есть, будил, и он говорил, что, знаешь... И потребно писать великие сгодбы. Нужно всегда писать большие, интересные истории. Великие сгодбы, которые не те останутся. Потому что только большие, такие знаковые истории остаются. И да не само помислим, как бы равнал мой брат Андрей. И мне он все время говорил, подумай, каким образом поступил бы твой брат Андрей, если бы он еще был среди нас. Здесь мы пришли до конца. Първнега поглавия. В завершение официальной части. Туди моего говора, зело близо съм. То есть я уже почти что в конце своей речи. Так да, тука и далее, гремо нам по саму шинократу, братка обычни. То есть с этой точки дальше мы можем идти только вперед. То есть у нас нет... Сгодки, как успешно, я велико. Мы можем очень много написать историю вместе с вами. И всяка от них я сама по себе отозрёбника. И каждая такая история будет знаковая, большая, интересная. Великая за Копер. Эта история будет большое значение для города Копер. Великая за Словению. А будет большой для Словении. За ширшую коли, для Истры, Хорватии, Италии. И также для Истрии, Хорватии, Италии. За целую Европу.
мы будем знаковыми для всей Европы. Включно с Россией. В том числе и в России. Читали. Русия же сама по себе велика. Хотя Россия уже сама по себе очень велика. Видите и море, да. Мы живем тут в сердце Европы. Хочу сказать, что мы здесь живем в центре Европы, в сердце Европы. И рады вам точку, где солнце встает. Нам очень нравится место, где солнце есть восток, где сход солнца. И там, где солнце заходит. По тем универсальному взорцу дарюет тут и господарство, и знаност. По такой же системе работает экономика и наука. И что се в тем проекту подружницы Ломоносова в Словении, поколку тесно спели скупо. И таким образом все эти знаковые вещи, они очень объединились именно в этом проекте. Это учреждение филиала МГУ имени Ломоносова у нас здесь. Это сплох не двумя, да нам не бы успели. И я вообще не сомневаюсь, я уверен, что нам удастся все очень хорошо. Само заведати се мора да действа. Только нужно осознавать факт. Да се на поди обарвае от черно само зело поредко. Что черные лебеди получаются или случаются в жизни очень-очень редко. В словенском колеквиальном языку би се то рекло само всаки пат венка. По-словенски, если говорить простым языком, это раз почти что никогда. Само всякий патри энкан, зато ей треба то приложность использовать. И поэтому, пользуясь этим случаем, идем дальше. Hvala lepa, gospod rektor. Spoštovani, zdaj pa k slavnosti besedi vabimo cenjenega gosta, rektorja Univerze Ломоносова, академика Виктория Садовича. На сцену приглашается почетный гость сегодняшнего мероприятия, ректор Московского государственного университета имени Ломоносова, академик Виктор Антонович Садовича. Invitiamo il rettore dell'Università Ломоносова, professor Виктор Садович, il nostro ospitabile ospite, a raggiungerci sul palco. Уважаемый господин чрезвычайный полномочный посол, дорогие гости, перед вами выступал математик доктор Марушич. И сейчас выступает математик, тоже доктор, профессор Садович. Сейчас я перед вами еще математик, доктор математических знаностей Виктор Садович. И у вас может сложиться впечатление, что все, что говорят математики, это правда. И вы стали подобить все равно чуток, но все, как вам говорят математики, это держи и не дайторис. Поскольку ректор приводил ряд курьезных случаев, я тоже хочу один случай привести. Например, я господ ректор, я наведу карники последних примеров, зато с собой тут. Я рассказываю случаи в более узком кругу. У тем примеру, сам же преподавал в более узком кругу слушателей. Два путешественника сели в воздушный шар и полетели путешествовать. Два попутника, что се отлучила, да бы шла с зрачным баллоном на пот. И они заблудились, ветер, они испугались. Заради ветра, что изгубила смеру касы, что се прицел страшили. Летят к земле, на земле дерево, под деревом стоит человек. И на то, что се начала хитро спущать на тла, и что упоздила, да под этим древесом стоит человек. Они ему кричат, вы где? И что начала убить, где с вами, где с вами? Человек, который стоял под деревом, посмотрел. Человек, который стал под древесом, где двигал голову, поглядал и отговорил. Вы в воздушном шаре. Вы сте в зрачном баллоне. Ветер успокоился, они летят и говорят, наверное, это стоял математик. Ветер не понехал, надалевала пот, и что се удочила, людина отговор, да заготово, и спаде стал математик. Подум резон.
Заради двех разлёгов. Он ответил не сразу, а подумал. Не он такой отговорил, по всем взял час за промислик. А второе, все, что он сказал, для нас абсолютно бесполезно. Другое, он реку, за нею я абсолютно беспредметно и нобене користения. Чтобы немножко оправдать, что мы скажем что-то полезное, я хочу привести такой исторический факт. Да все равно вас не говорим, да Бога поведали все равно некое корисного, кому туди некое. Наполеон, когда начинал с собой, Наполеон перед зачатком, зачатком боя, это исторический напада, факт, то есть будовинское действо, давал команду, я дал указ, лошадей и математиков гнуть в каре и беречь. Да, коне и математике можем дать изнутри, целотне войска и их можем воровать кое пушчицо, кучицо в учесу. Он понимал, что они ему пригодятся. Наполеон се зло добро заведал до математики и коне бы шагал. Коллеги, можно говорить о многих вещах и, конечно, не, легко говорим о великих стварях. Для нас математика лучше, лучшие темы не бывают. То да, за нас математики не больше темы. Но я хотел вернуться вот на землю с высоты искусства и сказать, что мы присутствуем при очень большом событии. И Мират поведал, что мы данные сприча изредно поменяли на руку. Мы присутствуем при событии рождения нового образовательного учреждения. Мы сприча родству новой образовательной установы. И человечество ничего лучше не придумало, кроме университетов, которые берегут общество и думают о его будущем. А людство ничего другого большего все не измислило, разом универс, которые приправляют, шоляют и туди нам дают упер с помощью своих дипломатов. И вот подлетая к любому городу, самолетом или вертолетом. Ко с хеликоптером, взлетаем с летаром, все приближаем к которому коли месту. Можно отметить два кампуса. Это храм тот или иной, который выделяется своей архитектурой в городе. Усакич потом смо позорні на какшне найвіче стаубе, ки со помемне и ки со видне отдалеч. И сицер поновать ста таки две стаубе в усаке месту. И кампус университета, который всегда... Кампус университета, ки видно... имеет оригинальную структуру, посебную архитектуру. Именно эти два института человечество сберегло на протяжении уже десятилетий, столетий. И поэтому рождение нового учебного заведения, да, в случае университета, филиала, это достижение. Я хотел сказать, что этот проект отличается несколько от тех проектов, которые осуществлял Московский университет. Рад тут повторю, да, данашний проект є прицей посебен, и це различує від усталих проектів, яких є наша Московська університет вже спеляла свій час. По просьбе именно президентов стран Московский университет и мне лично удалось создать 6 филиалов. На прошню, особенно прошню председников держав, мені особенно и успели установить 6 подружниц. Последняя это в Китае. А задняя подружница была установлена на китайском. Китайские коллеги поступили просто. Они сказали, хочешь мы за год построим такое же здание Московского университета, как будет. Китайцы приступили с легкой наставленной, и сказали, сколько желаешь, потому что мы в одном лету тукай при нас градили реплику Московской университета. Вот и сами, 32 этажа. Понятно, 20-30 подстрофинг. Я не поверил, Я не поверил. Но 2 недели назад я вернулся, они уже построили. То, например, ты на нас обыскал китайского, там же все стоит. Другие поступали по-другому, но в целом другие это были... Другие сами другачен приступ к установлению подружниц, то да, на склёшно. Другие проекты. Что были другие проекты, другачен проект? Я лично, как ректор, очень сильно этот проект.
Зато я особенно, как ректор, зело ценю так говорить. Здесь вы говорили, что мы очень близки по истории, культуре, Если посмотреть вглубь нашей истории, мы найдем сотни фактов нас объединяющих. Да и любой россиянин, если назвать вашу страну, назвать страну другую, славянскую, всегда скажет, это наши братья. Če ga bomo vprašali po Sloveniji, po slovanski državi, bo najprej odgovoril, vse gre za naše brate, vse smo si podobni. In, конечно, это дополнительный моторчик, дополнительная энергия, которая вот позволяла Московскому университету заняться этим проектом особо. Dodatni motorček, dodatna energija, ki je nas spodbujala, da se ukvarjamo s tem projektom in ga tudi pripeljamo na današnji cilj. Извините, я еще одно откровение скажу. Хочу мне доволить, еще вам одно разудетие вам поведал. Когда еще был Советский Союз, 70-е годы. Еще в часу Советской Звезды, в 70-х летах. Я много месяцев читал лекцию в Югославии. Сам велико туди на универзах предавал про бывшую Югославию. В Белграде, Титограде. В Белграду, в Титограду. Других городах. Туди в других местах. У меня 7 докторов наук, математиков, работающих, бывшие. И мам наших 7 докторов знаности, которые трудно делают, продавая на университет. Они приезжают ко мне на всякие события. Как разумеем, конечно, доводки, все эти наши бывшие дипломанты. Я их считаю своими сыновьями. Я их смотрю за свои сыновья. Они славяне, они... Словению Московский университет 50 лет сотрудничества. Со Словением Московского университета сотрудничаем уже 50 лет. Наш филологический факультет с Люблянским университетом. Наша филологическая факультета с Люблянским университетом. В ряде языкословия тесно сотрудничаем. Идет много лет работы, сотрудничества. То же вечелетное сотрудничество. И каждый год, последние годы проходит совместный семинар. И в последних летах имели скупные семинары, скупные догодки. Поэтому есть особое чувство вот у нас. Зато имамо прав посебен относ, посебное чувство нас прививают. Московского университета. В Руси, в Московский университет. И у меня лично для того, чтобы считать этот проект очень важным. Меним, да и та проект изредно дополняет. Это не просто очередной филиал, нет. То не само нека наследня подружница, ки установлено, не, никакво. Это что-то очень близкое и то и некай веч, то и некай, кар ми е зело близо, и кар е деянско повезано с моя душа. Но, как всегда, когда возникает хороший проект, есть... Тогда видно, всакичко настане. Удача, новый удача. Проект е треба ведати, да так проект мора спремети среча. К этой удаче я отношу то, что первые контакты были установлены вашими коллегами с Московской школы. Среча, первые контакты, первые стики, которые были тогда установлены с Московской школой экономики. И академик Александр Ильич Кипелов, с которым мы десятки лет работали в президиуме Академии наук. С которыми мы 10 лет вместе сотрудничали в эфире Академии знаний Руссии. Ну, в отличие от того, что вы сказали, он ко мне каждый день приходит. Я не знаю, почему один раз я могу принять. Он к мне приходит всякий день. Каждый день приходит. Всякий день приходит. И вот он в один из этих дней рассказал об этом проекте. Одним таким обиском я он мне тогда представил, презентировал там будущий проект. И вторая удача, я скажу. И другая встреча мне была тогда. Назову. Это ваше отношение, господин Ряевец. То и ваш усебный относ, господин Ряевец. Поверьте, это мое искреннее чувство. Да, имейте, то само искреннее чувство. Если не вы, как вот покровитель. А какой бы не были вы так, чем как сте, то сте покровитель. Нам было труднее. А нам не было бач моч тем, что неизвестно, сумели ли мы решить. Есть вопрошание, али бы сплох нам успело решить все задели. Я помню тот день, когда вы были визита вашего президента в Россию. После этого убийского советского председателя в Руссию.
и вы в составе делегации очень заняты, все по минутам. Вы были очень изрядно заседанием в делегации, вы имели свой урник, свои догодки. Вы приехали в Московский университет. Вы все равно пришли в Московский университет. И мы подписали тогда договор о намерении. И тогда вы подписали меморандум о намерении. Это ваш сильный шаг, сильный порог. То есть вы очень велик, ценен порог. Безусловно, дипломатический, но безусловно... Совершенно, то есть тут из дипломатского видика, то и... Как говорят математики... Тут и человеческий видик, и вы присутствуете. Он очень сильный и гениальный. Тут на математике ради повинно, то и было мощно и гениально. Потому что, я думаю, этим самым открыли путь для хорошего сотрудничества. Сам припричан, да рано на та начин мы отварили отлично ход к сотрудничеству. Может быть, пройдет 10-20 лет, уже тысячи... 20-х лет их... выпускников, або веч тысяч дипломатов, учиться в этом филиале, будут присутни, озирома, вдировали в вашей подружнице. А мы предполагаем, что один год они обязательно будут учиться в Московском университете. А мы планируем, начертуем, да обвязно одно лето ваши студенты будут студировать в России, при нас в университете. Мы уже в ближайшее время предполагаем 6 направлений, 6 факультетов. Мало, начертуем 6 смерей из образования. И это будет уже таким вкладом в наше сотрудничество, таким благом для наших людей, что этого нет в истории. И то великий принос за все наши люди и за все наше пребывальство, по которым всегда еще тяжко размышляем, само того не представляем. Спасибо вам, уважаемый господин министр. Найлепше хвалю за поштування, господин. Я благодарю всех коллег и мэра. Захвалюем всем коллегам, туди жупану Копура. Доку Гапоровича Завгаєва. Спасибі доктору Доку Гапоровичу Завгаєву, всім захвалюємо. От ми з ним знайомі, ще коли був Совєтський Союз. Познавався вже задовго, ще з часом бувши Совєтської Звізи. І хоча ми молоді, але ми вже тоді... Чи правства зелом ляда, тут і так рад. Роботали. Свежі скупи ділювали, послували. Знали друг друга. І все добре познали друг друга. Мне было особо приятно тоже повидать человека, с которым... Еще посильно, если бы вы сын, то сам эту встречу. Ни в одной трудной ситуации. Косва пристала штабильно тут и тяжкие годы. Поэтому наша благодарность всем, кто содействовал этому проекту. А наша искренняя полезность гре всем удележенцам, коллегам, которые трудили на этом проекте. Позвольте мне от имени 100 тысяч коллектива Московского университета. В имену 100 тысяч запусленных в Московской университете Ломоносова. Заверить, что мы постараемся сделать все, чтобы мы наградили все. Те, кто получит диплом. Да, те, кто будут дипломировали, добили диплом. Диплом Московского университета. Московского университета. Будет этим гордиться. Да будут все поносны на то диплома. Я пожелаю всем вам удачи. Зато всем желаю великого встречи. Спасибо. Thank you.
zdaj ljudno vabimo k besedi gosta na današnjem svečanem dogodku, župana Istarske županije, gospoda Valterja Flega. Слово по случаю сегодняшнего торжественного события передается мэру округа Истарская Жупания, господину Вальтеру Флегу. Экономия Хельсинда, коди коммунидиста, сеньор Вальтер Флегу. Споштоване дамы и господа. Уважаемые дамы и господа. Дорогие приятели. Дорогие друзья. Sem zelo hvaležen, da moram danes oziroma na svoj biti tukaj z vami. Mi je očin prijatno in blagodaren slučaju in sudbe, što ja mogu sivanje prisutstvati mesti s vami na etom sabotje. Na samem začetku mojega nagovora vam povedal dva izziva, oziroma dva problema. V samom načelju svoje vstupljenje, hoću vam se očrtati dve probleme. Prvi, ne znam ruski jezik. Я не знаю, я не умею говорить по-русски. А свободно молодой, рекой ректор, да навладимося. Но мы достаточно молодые, что можно еще научиться, сказал господин ректор. И другий, и вторая проблема. Попросим, упростите на мой словечник. Извините за мой славянский. И велико мне, велико задовольство, да вам можем легко честить. А мне очень приятно сегодня всех вас поздравить. Честитат универзи на Приморском. Я хочу поприветствовать университет Приморском. Честитат местный общине Копер. Одновременно поздравляю также мэрию города Копер. Честитат Республики Словении. Поздравляю Республику Словению. Честитат Московский универзи. Ломоносов. Также искренне поздравления Московского государственного университета имени Ломоносова. Честитат русской державы. И также поздравления Российской Федерации. Истро и Копер повезуе скупна с водовина. У Истри и Копера, города Копер, общая история. Долголетно приятельство. Это многие годы дружбы. И добро соседское соделование. И добрососедское сотрудничество. Ter tudi mnoge podobnosti med regijami. In med našimi regijami je zelo mnogo občega. Ena od podobnosti, ki nas povezuje, ena taka obča črta, ki nas povezuje med seboj, je izobraževanje. To je izobraževanje. Investiranje v znanje in inovacije. Znanje in inovacije. Znanje je danes нужен фактор господарского напредка. Без знания сегодня нет никакого экономического прогресса. Изображение е гонило дружбеного развоя. Обучение – это в первую очередь обучение и знания, необходимые для развития научного и прочего. И само изображена дружба се... То есть образованное общество может се развия, развиваться и не легко успешно. И может быть успешным. Че желимо всі скупей бити конкурентні. Если мы хотим быть все вместе конкурентоспособными. На глобальном торгу. На глобальном рынке. Можем иметь квалитетно деловну силу. У нас должна быть качественная рабочая сила. Можем проучить потребы торга. Нам необходимо изучать деловные силы. Потребности рынка. Им поискушать. Наповедати тренди на ділу торгу. І аналізувати аналітики і прогнозувати, які тенденції у нас можуть виникнути. З тим цілем туди ми вистрі. Іменно з цією цілею ми тут у нас вистрі. Ізваємо штабільні проєкти і програми. Реалізуємо многочисленні проєкти і програми. На подрочу ізображування. В області обучення і образування. Сай желімо бити регія знання. Потому що ми хочемо бути регіоном знань. В повному помену те бесіди. В повному понімані цього слова. Затори установити подружниця Ломоносова. В учреждені сьогодні філіали МГУ імені Ломоносова. Тукей в Коперу. Здесь, в городі Копер. Видим код отличну приложність. Это отличная возможность. За поглобити наше содорування. Для углублення нашого взаємного сотрудничества. Сай се знання с делением множи. Потому что если знание разделять, оно только умножается. Зато верямем, поэтому я верю, да скупо и легко можем, чтобы вместе сможем
dvigovati raven znanja, podnimati уровень знаний и образования и sodelovati. И вместе сотрудничать. Hvala vam lepo. Спасибо большое. И srečno. И удачи. Državnega sekretarja na Ministrstvu za gospodarstvo, magistra Aleša Kantarutija. Уважаемые гости, приглашаю государственного секретаря Министерства экономики, магистра Aleša Kantarutija, выступить с приветственной речью. Invitiamo a raggiungerci sul palco il segretario presso il Ministero dell'Economia della Repubblica di Slovenia, signor Aleš Kantarutija. Dovolite nekaj besed še v imenu Ministrstva za gospodarstvo. Razrešite še nekaj slov skazati od imeni Ministerstva ekonomike Republike Slovenije. Od prvega dne, ko nam je bila predstavljena ta ideja povezovanja obeh univerz. Už samo od prvega dne, kada nam bila predstavljena ideja svezi med dvoma univerzitetami. Še posebej pa po obisku ministra Počivalška na sedežu Moskovske univerze v Lomonosovu pri cenjenemu rektorju. Особенно после визита министра экономики Республики Словении господина Почивавшка у ректора РТУ в Москве. Мы припричаны на министерство, да это добр, да прав проект. Мы уверены в министерстве нашем, что это отличный, просто прекрасный проект. Закай. Почему? Просто. Очень просто. В današнем свету само отношение, когда говорим о купо-продажных отношениях между подъездами. Если мы начинаем разговаривать только о купле-продаже, таких торговых отношений между предприятиями. То не довольно подъездами само купуют, продают, а пак морают усваивать долгие. Является только купи-продай, но нужно создавать длительное. Долгорочное партнерство. Долгосрочное партнерство. Ки темелио на скупному развою. Которое основывается на совместной инновативности. Инновативности. И сведа туди скупному стопу на третий рынок. И, конечно, совместному выходу на третий рынок. И то е некое, кер сицер добри господарски односи над Словенио и на Русио потребуе. И именно это прекрасное взаимоотношение между Россией и Словенией требует именно этого выхода на третий рынок. И не се припричам да было сотрудничество между университетами. Я уверен, что сотрудничество между двумя университетами и преко студентов и с помощью обмена студентов и преко среда господарственников, которые будут поддерживать эту программу с помощью бизнесменов, которые, я уверен, поддержат эту программу обучения. И только их некое угледных и уже сегодня здесь присутствует большое количество очень авторитетных что они четко будут поддерживать эту сегодняшнюю то ли варианты, чтобы эти активности приспевали додатные, али подотанные вредности государственных отношений. Уверен, что это добавочная стоимость для работы обеих университетов. И то и наша навыка, да подпираем и градим отношения. Именно в этом заключается наша задача, чтобы строили, развивали наши взаимоотношения. И было испоставлено, не было все ли легко при этом проекте. Сегодня уже было не раз сказано, не один раз, что не было все так просто и красиво при разработке этого проекта. Особенно сам се туди на том примеру еще раз научил. Лично я многое чему научился именно на конкретном случае создания. Да, чекалите, я туди в политике. Что, если вы мне разрешите сказать сейчас, то даже в политике. Участвую так, как при боксе. Иногда так, как в боксе. Час я треба ступить враг назад и на нашу задачу. Иногда нужно сделать шаг назад, чтобы потом легче ударить больно. Помимо я, господа, мы стукай. Важно, что мы сегодня собрались вместе. Помимо я, да бы мог, как он опрей. Очень важно, что мы четко осознаем, как нам идти дальше. И на той пути желим нам всем стукай. И на этом пути совместно я хочу всем удачи и пожелать счастья. Thank you.
In zdaj besedi na današnjem slovesnem dogodku vabimo vas, župan mestne občine Koper, gospod Boris Popovič. Na sceno sigodnišnjega mereprijatija priglašaju mera Boveda Koper, gazdodina Borisa Popoviča. Če diamo la parola al sindaco del comune città di Capodistria, signor Boris Popovič. Hvala za besedo. Spasibo če za predstavljene slovo. Spoštovani. Veseljen čas mi je, da se lahko danes gostimo v našem prelepem mestu. Для меня выпала большая честь, что мы сегодня можем принимать вас в нашем прекрасном городе. У которого поседеше мера туди прва европска подружница елитне Московска државна универзе Михаила Васильевича Ломоносова. А где у нас будет расположена и работать первый филиал Московского государственного университета имени Михаила Ломоносова? Гре намреч за најстарејшо и не на најпрестижнишни руски државни универс. Это самый старый и самый престижный университет. Ки сте описала туди мед 100 најболјших и најупливнишних универс на свет. Московский МВГУ входит в сотку самых лучших, и самых престижных и самых замечательных университетов мира. За установитвио скупне подружнице с Копарского универзума на Приморском, учреждая сегодня совместный филиал вместе с университетом Приморска. Бо Копер постал первое европское изображение студища Ломоносова. А Копер станет первым образовательным центром МГУ имени Ломоносова. Карга поставлю в робо первого европского стечища между Европой и Русией. И мы на перекрестке, то есть у нас будет точка соприкосновения между Россией и на подрачку Европы и Руси. Европы и России. На подрачку знанственного разыскования. В области научно-исследовательской. И господарского сотрудничества. А также экономического сотрудничества, работы и экономического сотрудничества. На кар сам упомянул за Ломоносова. И по правде, и по праву я этим очень горжусь. Заслуги за то носят številные. Заслуги, конечно, сегодня необходимо упомянуть, что это предоставляется многочисленным нашим коллегам. Многими дни соузером сте данес тукай до нас. Многие из вас среди нас, поэтому спасибо вам. Той предложности, наиначе пролепо поздравим министра. В этом случае разрешите поприветствовать мне в первую очередь министра. Зуния за Дев Республики Словения, господина Карла Ярца. Республики Словения, господина Карла Ярца. Ки е очитно зело заслужен за наш дел. Најпред си имам говор написан да е заслужен за наш дел, зде сам чули да е пар заслужен, најпред заслужен за все скупо. Ова, у меня здесь написано, што я должен да сказать, што министр очень... ...всех предыдущих выступающих, што также очень большую роль сыграл министр, также и с российской стороны, поэтому спасибо. Велико част нам е да данес гостимо представника највеќе руска държава универзе. Што к нам приехали власти из Приехали, там самый высокий эшелон, т.е. представители, самые высокие представители Московского государственного университета. Споштованега ректора, професора, доктора. Многоуважаемый ректор, професор. Доктора Виктория Антоновича Садовича. Академика, редка члена Русской академии знаности. Академик, член Академии наук Российской Федерации, России. Я бы нам сведали по поздравлению. Поэтому особое приветствие. Поздравляю сведа туди ректора Универзе на Приморске. Также приветствую я ректора Университета Приморска. И приятеля. Это мой друг. Доктора Драгана Марушича. Доктор Драган Марушич. Велепосланника Русской Федерации Республики Словении. Чрезвычайного посла Российской Федерации Республики Словении. Господа Докуя Залгаева. Господина Доку Габоровича Залгаева. Председника соседней регии Истры. Председателя Истрианского региона с хорватской стороны. Коллега Жупане, приятеля. Это мой друг. Приятеля. Коллега Жупане, взирома градоначальника соседней Хорватии. Это мэр из соседнего государства Хорватии.
in все остальные. И также всех остальных друзей, присутствующих в этом зале, уважаемых гостей. Универзитет на Приморском. Университет Приморска. В ближней приходности поставили генератор развития Покровской общины. Очень в скором времени станет генератором развития мэрии города Покров. С приносом аппликативных знаний. А путем передачи аппликационных знаний. И богато рискованной деятельностью с нашей община. И также с помощью богатого научно-исследовательской работы наша мэрия. Заради университета заготовила легко поставлять. Благодаря университету может стоять обувок всем остальным университетным сердечком. Всех остальных университетных центров. У славянских просторов. А в славянском пространстве. А туди он край наших мея. А также за рубежом. Чеправи наша Приморская университет. Хотя наш университет Приморска. Ще зело млада. А очень молодой университет. Смо припричани. Мы уверены. Да се над усе успешно спопада. А что очень успешно наш университет. Зизиви часа. И из него дан. Борется со всеми вызовами современного времени. Утолюя мост. И каждый день мы утверждаем все мосты между знанием и даже бизнес окружением. В частности, с экономикой хорошо сотрудничаем. Установите скупного изображенного центра. Учреждение совместного образовательного и исследовательского центра. Московская державная университет Ломоносова Копру. МГУ имени Ломоносова в городе Копер. У партнерства с университетом Приморска. В партнерстве совместно с университетом Приморска. И за местная община Копер заготовила великого стратежского для мэрии города Копер является имеет очень большое стратегическое значение. Совета развоя скупного разыскования. Потому что мы надеемся, что будет идти бурное развитие совместных исследовательских проектов. И изображения с целью обучения и образования с целью заменом большего господарского развоя и сотрудничества. Улучшение экономического развития и экономического сотрудничества. Копер поставлен на земевид европейских изображевальных и господарских стратегий. Город Копер будет таким образом знаковым городом на географической карте центров образования в Европе и мире. Причем сам? Я уверен. Да се с današним днем причиня нова сгодба. Что начиная с сегодняшнего дня мы начнем писать новую историю. Сгодба успеху. Это будет история успешной деятельности. Тако на подрочье изображения. Так в области образования. Котуди на подрочье господарского развоя. А также в области экономического развития и сотрудничества. Универзума потем легко ли зажелим. Обоим университетам я хочу по этому случаю пожелать. Да се чим пре причне урисничевати скупни заставени начерти. Чтобы как можно раньше начались реализовываться все те планы, которые мы с вами создали и написали. Всем ценным гостям желаем лепи преостанек дневе. Всем уважаемым гостям я желаю сегодня приятного вечера. Взаимно вечера. В нашем прелепном Копру. В нашем прекрасном городе Копер. И да писем остал такого до нашей догодок. И я хочу, чтобы в вашей памяти сегодняшнее событие осталось. Вот тут и Копер, улепен и приятный вспомин. Чтобы Копер остался у вас в хороших воспоминаниях и в сегодняшнем мероприятии. Спасибо. Хвала, грация, спасибо. Gospod Župan, zdaj pa prijazno vabimo k besedi ministra za zunanje zadeve Republike Slovenije, gospoda Karla Erjanca. Priglašajo na sceno ministra inostranih del Republike Slovenije, gospodina Karla Erjanca. Ci diamo la parola, signor Karl Erjanec, ministro per gli affari esteri della Repubblica di Slovenia. Poštovani rektor Univerze na Primorskem, profesor dr. Dragan Marušič. Poštovani rektor Moskovske državne univerze v Lomonosov, akademik Viktor Sadovniči, poštovana ekscelenca, veleposlanik dr. Zagajev, veleposlanik Ruske federacije, spoštovani župan mestne občine Boris Popovič, mer in gorda Popijar, gospodin Boris Popovič.
Popovič. Spoštovani predsednik Istrske županije, Valter Žigo. Uvaženi predsedatelj Istrijanskega regiona, gospodin Flego. Zelo sem vesel, da ste danes tukaj z nami. Je očin prijatno odmediti, što me sivodnje vse vmeste. Ker kaže, da pogre za skupne interese ljudi na objev stranih, da je, da se znamo povezati in da odprto vprašanja na Slovenijo in Hrvaško ne vplivajo na naše odnose, na naše cilje. I daže sivodnješnjim zavatnošenjem, možda biti nekako napriženje s Republikom Hrvatije, nikom obrazom ne odražajući na sivodnješnje meroprijatije i što me vse vmeste i drugo. Ne moram mimo pozdraviti državnemu sekretarju na ministrstvu za gospodarstvo. Ja bi imam sivodnje za ministra ekonomike Stavljena Fontaluti. Brez njega bi težje realizirali ta projekt, ker je tudi finančno pogojen. Bez ministrstva ekonomike nam bilo bi oči složno realizovati sivodnješnji projekt, potamo što bez denjev aš nikak ničego ne zdjelaš. Mogoče bom bolj vseben in bom pozdravil tudi Anteja, našega Tončija. Ja, hoče tako, še bom prijavljati svojim Antej. Pozdravil bi tudi gospoda Niko. Gospodina Niko. Zdaj ta dva pozdrava. Čemu imena teh dvoh ljudi je sivodnje upomenul še odpomniti? Ker, ko so bili trenutki, ko je že rektor, gospod Dragan Mrdušič, povedal... Potem što je nekdaj vznikali momente, katerih se bo njih žuk pomenul gospodin rektor Dragan Mrdušič. Da so bili zelo težki, polno problemov. Trudni momente, vznikala kuća različnih problem in trudnosti. Zlasti za ministra za zunanje zadeve. Osobno za ministra inostranih del. Se že ustrašil, da govoril kakšni novi interpelaciji. Ja, že čo-to izbukal se, što me nekaj voto mi nedoverje, hotja da mi ne objekiti mi nekaj svoj čas po upominanju. Sta ravno ona dva dejala tisto energijo in tisto moč, da smo dosegli politični dogovor na Društvo Federacije in Republiko Slovenijo, da zaključimo ta projekt. Для того, чтобы мы смогли действительно реализовать этот задуманный проект. Gre za precej pravno zapleten projekt, imeli smo polno pravnih ovir. S juridičnih točki zrenja, pravovih momentov in pripjatstvih bilo bolje, čim dostatečno, katero je nužno bilo rešati takim ali inim obrazom. Ampak smo vse te ovire premagali. Vse pripjatstve, kak vi vidite, vi vse pobedili in prešaknuli čez. Pozdravljam bi tudi nekatere gospodarstvenike, ki so čuti pod nami, ki so pomembni, ko gre za sodelovanje z Rusko federacijo in Republiko Slovenijo. Brez vas ne bi bilo teh rezultatov. Moram povedati, da ne glede na to, da so gospodarske sankcije strani Evropske unije... Nesmatra na to, što ekonomičke sankcije v sile so strani Evrosajuza... Smo leto za prvih šestih mesecih... ...v tečenji prvog polugodja tega voda... ...povečali gospodarsko sodelovanje za 26%. ...na 26% naše ekonomičke sodelovanje. Pripričan sem, da podružnica Moskovske državne univerze v odnosu tukaj v Kopru bo prispevala, da bomo še boljše rezultate dosegli na gospodarskem področju. Kot veste, sem sopredsedujoči medvladne komisije za gospodarsko sodelovanje med Republiko Slovenijo in Rusko federacijo. Da tam pač skušamo realizirati različne gospodarske projekte. Da je prav komisiji, mi stremim se i planirujem rešiti i pomoči realizovati mnogočisljene projekte među našim stranom. In tudi na tem forumu, skupaj s sopredzadujočim Nikiforovom, ministar za telekomunikacije, vmesti s sopredzadateljem Mešprav komisiji, ministrom Nikiforovom,
который является министром телекоммуникации Российской Федерации. Свободовила, да, сколь классичное государственное сотрудничество не будет задостовано, а потом треба поглубить сотрудничество за то, за будущее изображение, знаности, израсти, людей изменяли, профессоров, студентов, дипломантов. Других сфер деятельности, в частности, за счет обмена их профессорским составом и также студентами и в других сферах. Prepričan sem, da bo ta generacija prispevala k še večjemu zaupanju v Rusijo in Slovenijo. Te nove pokolenje, ki bodo obučatse, ki bodo soodgovorno izobraževanje, oni toliko pomogli še oglobljati sotrudničstvo med Rusijo in Slovenijo. Ker ne gre tukaj samo za to politično zaupanje, zaupanje med narodoma. Ne gre samo o kakom-to političnem doverju, o doverju na političnem ravni ali o doverju med narodami. Pa gre tudi za poslovno zaupanje. Takže o biznes, o delovod doverju, ki je nužno. Prepričan sem, da ko bodo tukaj v Kopru mladi, bodoči ruski menedžerji, v Koperje bodo obučati se bodoči ruski menedžerji, da bodo spletli odnosi z našimi menedžerji, da oni bodo vstupati v zamečatelni in takže sestavati v zamečatelni nalaživati kontakte s našimi menedžerji. In to bo tisti kapital, na katerem bomo lahko gradili še močnejše gospodarsko sodelovanje. Mi zmožem strojiti in ustrajevati očin silno in močno ekonomičko sotrudništvo. Bilo je rečeno, da pred 30 leti smo imeli črni ponedeljek. Bilo se vanje že skazano, što 30 let tamo nazad imel mjesto črni ponedeljek. Mislim, da ni slučajno, da je danes ponedeljek. A, naverno, ne v slučajnosti v življenju, sivanje tože ponedeljek. Ampak danes ni črni ponedeljek. No, sivanje v nas ni črni ponedeljek. Ampak je en čudovit ponedeljek. A, en prekrasni, zmečateljni ponedeljek. Moram reči, da letos, ko je bil uradni obisk predsednika države, Boruta Pahorja. V tem letu, ko se je sestajal oficialni vizit predsednika Republike Slovenije v Rusijo Boruta Pahorja. V Moskvi pri predsedniku Ruske federacije Vladimirju Putinu. V Moskvi, ko je vizit predsednika Ruske federacije Vladimira Putina. Ko so vas skupaj z rektorjem podpisala memorandum. Z rektorem podpisali memorandum. To je bilo 9. februarja, še danes se spominjam. Jaz zelo dobro pomnim to dato, to vse sestajalo z 9. februarja tega leta. Sem bil prepričan, da bomo ta projekt realizirali. Že takrat je bil bolj čem uveren, da nam udasce ta projekt realizirati. Slovenija in Rusija, mi smo zgodovinsko, tradicionalno dve prijateljske države. Slovenija in Rusija, tradicionalna družstvena stran. Veste, da lansko leto smo obeležili 100. obletnico Ruske kapelice in da smo imeli čas, da nas je obiskal tudi predsednik Ruske federacije, stoletni jubilej Vladimir Putin. Časovni, takže k nam po tem slučaju na tržestvah prisutstval prezident Rusije Vladimir Putin. Ki je bil zelo toplo sprejet strani naših ljudi. Prijeli naše ljudi, naše naseljenje. Kar dokazuje, da to dobro zgodovinsko prijateljstvo ni samo na papirju, ampak je iskreno. Je tom, što je da ne toliko na bumagi хороше отношение, a je to vsi na хороше prijateljstvo. Prepričan sem, da smo lahko zadovoljni, da bomo danes odprli to podružnico. Skupno izobraževalno znanstveno središče. Obši samestni naučno-izvedovalni center. Kjer bomo lahko sodelovali na področju kadrov, na področju znanosti. Kjer bomo lahko sodelovati in sotrudničiti v oblasti kadrove politike, v oblasti nauke. Tukaj ne gre samo za uspeh Univerze na Primorskem, ampak tudi za uspeh Kopra, regije Primorske, Istrije. Prepričan sem, da bo tukaj prišla neka nova sinergija. Na vsju slovensko Istrijo in daže širje region. In da je to velik uspeh tudi za Slovenijo. To je velik uspeh za samo Slovenijo. In prepričan sem, da iz tega črnega laboda, Если мы начинаем на то, какое слабо казало. Сначала были у нас какие-то
черное пальто. Да, вот сплава им лет, чтобы видеть белую работу. А, из этого черного я приобрела. Тем великим белым лободом, чтобы за этим прекрасным белым огромным лебедем, шли за тем лободом черной дичи, чтобы в них еще были птенцы у этих людей. И все то, как почнемо, почнемо за наше младе, за наше будущее генерации. О чем мы стараемся, это мы стараемся для своих детей, для наших, для тех, которые придут за нами, для будущих поколений. Честито би туди бема деканама, доктору Новаку, и туди Гумина Сила, академику Никипелову. И академика также Никипелову поблагодарить. На концу бом па тако реку, где на то не было дозволено тут поведат, ке боль смешанга, на мојам и слаје Боже, до неписку риску, тако приложност. Веселит, потому что у меня вообще такой характер, что я как правило шучу. Когда я слушал различные говоры, я сегодня слышал разные выступления и размышлял, и раздумывал, как нам это успело. Как это нам вообще удалось? И как это нам могло успеть? Но я сам себе сказал, ну нам должно было получиться у нас. Что в таком проекте сотрудничаю? Если в таком. Драган, если на таком проекте принимают участие, это Драган, Виктор, Карл, я сам по Карл Виктор. Ustanovitvi podružnice Moskovske državne univerze Lomonosova med Univerzo na Primorskem in Moskovsko državno univerzo Lomonosova. Zato vljudno vabimo podpisnika, rektorja Univerze na Primorskem, profesorja dr. Dragana Marušiča in rektorja Moskovske državne univerze Lomonosova, akademika Viktorja Sadovničja, da pristopita podpisu. Здесь сейчас состоится торжественное подписание акта о создании филиала Московского государственного университета имени Ломоносова в городе Копер между университетом Приморска и Московским государственным университетом имени Ломоносова. Мы приглашаем ректора университета Приморска, профессора доктора Драгана Марушича, и ректора Московского государственного университета имени Ломоносова, академика Виктора Антоновича Садовичева, поставить свои подписи. Gentile pubblico, è giunto il momento solenne di firmare l'atto tra l'Università del Litorale e l'Università di Mosca Lomonosova. A questo punto invito i due rettori, signor Marušić e signor Sadovničić, a firmare il documento. Dogodek bomo zaključili tukaj na odru z Albinonijevim adagio.
Zahvaljujemo se seveda glasbenikom in pevcem, vse vas pa spoštovani gostje, zdaj vabimo v pritličje muzeja, da nas zdravimo plodnemu in uspešnemu sodelovanju in prihodnosti. Искренне поздравления! Сегодняшнее торжественное и важное событие завершится композицией «Ададжо» «Альбинония». Мы благодарим выступающих, а вас всех приглашаем на первый этаж музея, чтобы отпраздновать наше плодотворное и успешное сотрудничество в будущем. Congratulazioni, concluderemo questo atto solenne con l'Adagio di Albinoni. Colgo l'occasione per ringraziare tutti i nostri musicisti e anche i coristi. Voi invece siete invitati nella hall del museo per brindare all'inizio di questa collaborazione così importante e al contempo anche all'inizio di un nuovo futuro. Grazie.